Желаю вам огромного благополучия в этот чудесный день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Обратите внимание на эти жесты. По мнению автора, женский язык жестов в целом обольстительный, чувственный и успокаивающий. Мужской язык жестов безапелляционный, наступательный, агрессивный или подавляющий. Замечали ли вы такое поведение? Напишите в комментариях, кто замечал. Подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Завтра расскажу про общение стоя, женщины и мужчины. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!